Осень уже не за горами. Глава Якутска проверил подготовку учебных заведений к 1 сентября. Выяснилось, что капитальный ремонт детского сада «Ласточка» не укладывается в сроки. Евгений Григорьев взял ситуацию под личный контроль. Все подробности у нашего корреспондента Светланы Амосовой. Капитальный ремонт в детском садике номер 90 оказался под угрозой срыва. На сегодняшний день здесь проведен лишь демонтаж системы отопления. Подрядчики не успевают закончить работу в срок. Осень уже близко. Детский сад «Ласточка» не сможет принять своих воспитанников с 1 сентября из-за недобросовестного подрядчика, который не смог вовремя выполнить свои обязательства, а именно заменить окна и обновить покрытие полов. Глава Якутска Евгений Григорьев проверил и посмотрел, чего не хватает для дальнейших ремонтных работ, и выяснил причины задержки сроков. Также он посетил школу номер 38. В этом учебном заведении завершились работы по замене фундамента. 1 сентября учащиеся пойдут уже в обновленную школу. В этом учебном году мы провели восстановительно-укрепительные работы по замене свай, полов. А на следующий год у нас предусмотрен ремонт внешний, покраска фасада, благоустройство территории. В начале следующего года планируется открытие IT-куба для детей, интересующихся робототехникой и современными технологиями. Изначально здание было построено для развлекательного заведения, поэтому работы по ее реконструкции много. Конечно, сроки очень сжатые. Мы до Нового года должны превратить здесь в новый современный IT-куб. В ходе проектной разработки, проектной документации сталкиваемся с многими сегодня дополнительными работами, которые необходимо будет обязательно произвести, чтобы здание было теплым, современным, комфортным для детей. Евгений Григорьев осмотрел все образовательные объекты, где возникли сложности в ходе подготовительных работ. Во время объезда вместе с подрядчиками и заказчиками были решены проблемные вопросы. По нехватке материалов вопросы решены, значит, они должны сейчас усилить работу. И к 1 сентября все школы и все детские сады должны заработать для наших детишек в очном режиме. Идет подготовка к этому. Соответственно, в понедельник, вторник еще раз объедем, посмотрим ход исполнения работ подрядчиков. Подрядчикам обозначены конкретные сроки, пути решения они поставили. Помимо школы и детских садов, мэр проверил 2 строящихся многоквартирных дома по улицам Чернышевского и Нагорная. В них выкуплены квартиры для сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, а также для граждан по программе переселения. Светлана Амосова, Аман Максимов, Вести.